Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, аккорды всего 4. АМ, ДМ, С и Е. Если петь и играть песню, тут вот все просто. Итак, теперь попробуем с мелодией. Играем пятую, третью, вторую, первую вместе, потом четвертую, третью. Ставим ДМ. В ДМ мы убираем первый палец, делаем первую струну открытой. Играем четвертую, третью, четвертую и вторую вместе. Потом четвертую, третью, вторую, первую. Ставим С. Тут играем пятую, вторую вместе. Потом четвертую, первую. Четвертую, вторую. А потом четвертую, третью, вторую. То есть получается так. Давайте еще раз заново. Ставим Е. Играем вторую, шестую вместе. Потом четвертую, третью, вторую. И на второй один. Ставим АМ. Тут играем пятую, вторую вместе. Вторая открытая струна. То есть получается так. Потом третью. И на второй один. А потом просто перебор. 4, 3, 2. Теперь припев попробуем. Там по мелодии идет. Сначала выделяем третью струну. Теперь ставим ДМ. Тут мы играем на второй струне 3-3-3 и в конце 0. Теперь ставим С. Тут вторую струну выделяем. Е тоже вторую. Когда второй раз поется Я, мы играем первую струну. То есть вот если сначала самого припев играть, вот так получается. Вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.